Всем привет, мои дорогие! С вами Ирина Буханова. Сейчас посмотрим на море. Оно сегодня волнуется. Группа людей, желающих полетать на парашюте, самый безопасный парашют для транспорта вылетает на парашюте. Активности привлекаем прокат, позволяет погода.
Мы на обед в столовую 4 сезона. Показываю вам, что мы заказали. Картошечка пюре с котлеткой. Это куриная котлета. Капуста. Салат. Здесь рыбка в кляре. Солянка. Салат под шубой. И просто пюрешка. Так, сколько у нас здесь? 548 рублей. А это что за чек? Ну это повторно. 548 рублей, вот такой у нас обед. Так, в принципе, еще напитки, это пина-колада. И взяли себе молочный коктейль заказали. Всем приятного аппетита. Диана тут на соседней улице встретила свою собачку, где мы живем. Ты домой поведешь? Да, это теперь моя собака вместо добермана. Вместо добермана забираешь ее. Ну какая красавица у тебя. Ну веди ее домой. Вам по пути, кстати. Топ-топ. Ну, что мы ее призвали так, сосиска? У нее же ведь имя есть. Пошел дождик. Небольшой такой.